общественную организацию варта чтобы нам помогли в решении вопроса по этим всем недоделкам и ремонтным ремонтным работам которые должны соответственно службы выполнить Обращались в службу замов... замовника по поводу значит, выполнения работ по, до... по дому номер 4, в частности, по ремонт подъезда. На данный момент работы по ремонту подъезда не выполнены. И мы просим, чтобы соответствующие службы выполнили эти работы. Вот видите, какой все. Грибок съедает стену. Мы этим дышим, этой гадостью. Это же вредно. Вот. Никто вопросы эти никто не хочет решать. Вот, значит, подвал. Вот входные двери в подвал и закрытый нам подвал. Нас, э, я просил службы замок, чтобы нам дали э, ключи, чтобы мы могли в случае какой-то аварийной ситуации, чтобы мы могли открыть э, подвал. Но нам ключи так и не дали. От Почему? Подвала. Потому что они знают, что там. Очень все в плохом состоянии, поэтому они, чтобы скрыть вот, и свои грехи, и свои недоделки, поэтому они ключи нам не дали. Вытащили окна на пятом этаже, на лестнице, чтобы была вентиляция. Потому что иначе в квартиру дверь открываешь, все идет, вся вот эта вот гадость, вонь, это вся идет у квартиры. Мы очень много за это. Каждый год вот это ходим, ходим, в ЖЭК-4, они нам все обещают, но ничего не делают. У нас подвал, это служебное, как бы, то есть подсобное помещение было еще при гастроном. Там холодильные камеры хранения, но там камеры очень большие. И на ней всего там все гастроном ушел и все оставил. Жек забрал этот подвал и оборудование то что там было там очень много, там и вентиляция была, вот приточно-вытяжная, вот все они тоже раз забрали, а все остальное там ящики, ну весь хлам там остался. Они вывозили целый год тут металл. Дали все условия, вот эти мафы, они создали все условия для городского туалета общественного. Поэтому все, нам с соком так просто уже ну, неприятно смотреть. А летом вонище такое, оно же испарение, вонище такое, что пройти нельзя райсполком мы обращались и мы говорили но они э, э, сказали что этот вопрос решат вот, на, по по мафам там было говорили, будет предписание вот чтобы их убрать но так никто ничего и, и не сделал как же могут дети здесь играть если такой вот если все идут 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 туалет сделали здесь во дворе туалет перед окнами вот такая ситуация. Дворник ЖК-4, я обращался к ним. Почему вы здесь не убирать? Они, во-первых, сказали, что дворник сказал, что ну, я туда, в таких условиях, не могу работать. Там такое творится, что тут, с этим туалетом. Что, поэтому пусть делает другие службы.